Ну, во-первых, это слово греческое. Во-вторых, ведь до сих пор невозможно изучать психологию, невозможно изучать философию без обращения к древним грекам, к древним римлянам, собственно, от которых в очень большой степени идет и наша вся европейская цивилизация. А если говорить уже о православии, о котором как раз мы слышали, то, оказывается, даже и мы-то приняли. Русь приняла 1000 лет тому назад, а опять-таки в основном от греков. И причина, конечно, не в том, что только от них. Дело в том, что та мысль, которую мы встречаем в Древней Греции в лице таких великих философов, как Гераклит, Пифагор, Зенон, Сократ, Платон, Аристотель, это поражает до сих пор. Собственно, и европейской философии, и психологии не было бы, если бы, кажется, не тот фундамент, который мы встречаем там. Психология, учение о психии, о душе. Мне не кажется, что психология занимается именно только психией. Это было бы слишком. Мы бы тогда занялись психологией собачек, кошек, я не знаю, слонов и еще кого там, и дельфинов. Да, мы, наверное, должны заниматься психологией человека. У нас сейчас понимание души другое. Что самое главное? Самое главное для психологии как науки, как и для любой науки, это является изучение законов его духовной жизни. Что самое главное, это один из основополагающих, я бы сказал, моментов понимания психологии человека, что именно духовное состояние определяет и нравственное, и всю прочую поведенческую и творческую жизнь человека. Все определяет. Опять есть замечательный закон. Для психологии очень важный, потому что все часто спрашивают, как быть, как что делать, как я не могу. Особенно я не могу. Закон звучит очень просто. Верный в малом над многим будет поставлен. Объясняю. Если я не могу удержаться от лишнего глотка, когда уже сыт, когда мой желудок кричит, ты что делаешь? Невозможно, а я ему кричу, молчи, это так вкусно, ты что? Замолчи, паршивец. Он кричит, караул. Если я не могу удержаться, когда уже все, сыт, наелся, но еще рука тянется, еще кусочек. Если я не могу удержаться уже от совсем малого, не голода, нет, совсем. Если я не могу удержаться от малого, что ж ты, голубчик, тогда хочешь, чтобы ты удержался от большего? Нет. Если ты не можешь удержаться от маленького замечания, чтобы не взорваться, маленькое, незначительное, то разве ты сможешь удержаться от большего? Верный в малом, сильный в малом. То есть тот, кто начнет бороться с собой в малом, тот сможет сделать и большое. Не соблюдающий умеренности в пище не может обуздывать гнева, ленности, унынию. Кстати, многие страдают от уныния, тоски. Более того, делается рабом тщеславия. Вы не замечали, когда хорошо поешь, все, то уже так себя еще чувствуешь. А когда голодный, то что-то не то. Рабом тщеславия, жилищем гордости и прочие вещи. Удивительная взаимосвязь. Вот это психология, я даже и не ожидал. Мне сказали, что я, так сказать, еду туда, где практическая психология. И меня заинтересовало само слово «психология». Я так полистал древнегреческую мифологию, смотрю, а там, оказывается, была богиня Психея даже, представляете? Причем, когда она еще не была Психея, она была такой красавицей, что сама Артемида возревновала
и чуть ли не погубила ее. А что же такое психи? Оказывается, у древних греков психи или душа – это было не что иное, как низшая часть души, общая с животным миром. В нашем современном представлении, ну как же, психика, это все, а что еще больше? Тут все тут. И ум, и воля, и сердце, и все на свете. Психи – низшая часть души. Вот это интересно. А что же высшее тогда? Высшие, греки отвечают. Почему обращаемся к ним? Ну, во-первых, это слово греческое. Во-вторых, ведь до сих пор невозможно изучать психологию, невозможно изучать философию без обращения к древним грекам, к древним римлянам, собственно, от которых в очень большой степени идет и наша вся европейская цивилизация. А если говорить уже о православии, о котором как раз мы слышали, то, оказывается, даже и мы-то приняли. Русь приняла 1000 лет тому назад, а опять-таки в основном от греков. И причина, конечно, не в том, что только от них. Дело в том, что та мысль, которую мы встречаем в Древней Греции в лице таких великих философов, как Гераклит, Пифагор, Зенон, Сократ, Платон, Аристотель, это поражает до сих пор. Собственно, и европейской философии и психологии не было бы, если бы, кажется, не тот фундамент, который мы встречаем там. Так вот, итак, греки говорят, что как раз психи, душа, это низшая часть души. Что это за часть? Это гнев, ревность, радость, уныние и так далее. То есть то, что мы можем находить даже у низших животных. Посмотрите, как радуется там собачка, песик какой-нибудь. И мы можем и плакать, и радоваться, и страдать, и веселиться. Ну, так и что же? Но, говорят, есть высшая часть души. О, вот это уже интересно. Правда, называли они эту высшую часть по-гречески нус или ноос. Ну, по-разному можно произносить, но они по-разному и писали, правда. Вот. Нус, не нос только, не перепутайте, пожалуйста, да. Я всегда предупреждаю своих студентов, что это не нос, а нус. Да. Что это такое? Это тот разум, которого нет у животных. Это то самосознание, личность, осознание, которого мы, трудно нам предполагать даже у высших животных. Они предлагали еще и другой термин, тоже очень важный, и который постоянно употребляется у нас, и в частности, само наименование психологии – логос. Логос – рассудок. Так вот, оказывается, что высшей этой частью как раз человеческой личности человека являются не психи, не эмоции, не эти чувства, которые возникают у нас в соприкосновении с окружающей средой и друг с другом, а ум. Ум является руководителем. Он делает человека человеком в конечном счете. И если уму не будут подчинены чувства, то тогда мы знаем, что это такое будет. Это ядерная реакция, которая не имеет границ. То есть атомная бомба. Ум является тем организатором наших не только планов жизни, но и наших эмоций. Если он не будет их ограничивать, не давать свободу одним и, напротив, удерживать другие, то будет беда. Вот, оказывается, как приблизительно так оценивали греки то, что связано с самим этим словом, если хотите, психология, учение о психии, о душе.
Мне не кажется, что психологией занимается именно только психи. Это было бы слишком. Мы бы тогда занялись психологией собачек, кошек, я не знаю, слонов и еще кого там, и дельфинов. Да, мы, наверное, должны заниматься психологией человека. У нас сейчас понимание души другое. Мы отошли от этого древнегреческого, и мы под душой человеческой уже разумеем прежде всего, это разумное существо, разум, самосознание, воля, личность как таковая. Вы знаете, разные есть взгляды на человека. Вы это прекрасно понимаете. И, пожалуй, самое неопределенное, что есть в истории человеческой мысли, это дать определение человеку. Как только его не определяют, Боже мой, чего только здесь нет. Так же, как, кстати, и определение личности. Попробуйте, найдите одно определение личности. Я знаю, что философы, богословы бьются, как определить, что такое личность. И каких только определений нет. Мне кажется, видите, только кажется, иначе не скажешь. Я думаю, что личность – это самосознание. Это я. Вот что такое личность. Причем это очень любопытное я. Вы знаете, чем любопытное? Я могу оценивать даже свой ум и говорить, какой дурак, да что ж это такое? Или как хорошо, как правильно. Я даже оцениваю свой ум. Что же такое я? Ой, не знаю, но это я. Что, по-видимому, является наиболее важным с точки зрения оценки человека, его поведения, понимания его жизни и понимания, прежде всего, жизни души. Ибо психология этим и должна заниматься. Что самое главное? Самое главное для психологии как науки, как и для любой науки, это является изучение законов его духовной жизни. Что в физике главное? Изучение законов фисис, природа. Что в биологии? Ясно, биос, изучение законов органической жизни. В психологии изучение законов духовной жизни. Вы знаете, приходилось читать так литературу и смотрю, что это понятие почти не присутствует нигде. Что есть законы духовной жизни. Не другие, не биологические законы, не законы эмоций, не законы взаимосвязи, причинно-следственной связи, отношений между поступками, а именно законы духовной жизни. О чем идет речь? О чем идет речь? Речь – это самое главное для психологии. Это изучение законов духовной жизни. О чем же это идет речь? Что это такое? Законы духовной жизни. Обратите внимание, мы часто употребляем понятие нравственное. Иногда говорим духовное. Иногда говорим нравственное, духовное. Иногда говорим нравственное, знак равенства, духовное. Совсем разные вещи. Нравственное и духовное – это разные вещи. И это чрезвычайно важно, особенно в изучении психологии человека. Нравственность – это образ, это модель, если хотите, поведения человека в окружающем мире. Прежде всего в человеческом мире. И здесь мы даем оценки. Здесь мы устанавливаем нормы нравственные. Нельзя убивать, нельзя там грабить, нельзя оскорблять. Это все то, что мы, правда же, видим. Нельзя лгать. Мы не можем назвать нравственным человека, который совершает вот эти все вещи. Это все понятно. И я вижу, и другие видят, и это можем видеть. Даже сами законы государственные, они направлены на что? На нравственность. Но они все не касаются самого главного
духовной стороны человека. Найдите, пожалуйста, закон в каком-нибудь государстве, где сказано: тот, кто будет завидовать, 3 года тюрьмы. Что за чушь такая? Что за чепуха такая? Тот, кто будет не любить другого человека, не любить, ничего не делать, только не любить. Да, ему штраф такой-то. А оказывается, помимо нравственности, то есть это внешнего поведения человека, есть, оказывается, внутренняя жизнь, которую никто не видит. Никто не знает, люблю я этого человека или терпеть я его не могу. То есть я могу проговориться, это вопрос другой. Но это мое внутреннее состояние. Завидую я кому-нибудь или нет? Люблю или ненавижу? Горжусь, тщеславлюсь, лучший в мире? Или, напротив, понимаю, что я такой же, как и все прочие? Слушайте, внутренний мир человека – это духовная сторона. Часто она не видна, иногда как-то обнаруживается. Но, что самое главное, это один из основополагающих, я бы сказал, моментов понимания психологии человека, что именно духовное состояние определяет и нравственное, и всю прочую поведенческую и творческую жизнь человека. Все определяет. Говорят так: не ходить сегодня, например, к начальнику. Ой, он злой. Злой. Да, лучше не ходить. То есть даже такие элементарные вещи мы понимаем. Внутреннее состояние человека определяет подчас наше отношение ко всему. Оказывается, существует, так вот, нравственность, а существует духовность. Еще раз я повторяю, нравственность – это поведенческая сторона. Духовность – это внутренняя, скрытая сторона. И первое, что необходимо, так сказать, знать и помнить, духовность определяет и нравственность, и все прочее. Теперь возникает вопрос, что же это за духовные законы, которые необходимо знать человеку, и которые определяют действительно всю его жизнь, и поведенческую, и творческую, и всю культуру во всей совокупности. Посмотрите, как часто люди, находящиеся в каком-то мрачном состоянии, какие они картины рисуют. Вы знаете, даже тесты есть, что будет рисовать он, что-то в черных красках, черных, красных, ужасных, и напротив. Посмотрите, как ведет себя влюбленный, или какой, напротив, раздраженный. Все это мы знаем, как внутренний мир, как выражает себя во внешней этой стороне. А вот что такое, какие духовные законы, вот это важно. Ну, наверное, вы-то их все знаете, поэтому что мне-то и говорить, может быть, и не говорить даже об этих духовных законах. Но поскольку было предложено сказать какие-то вещи о православии, то я и назову некоторые законы, которые, может быть, и пригодятся, поскольку, в частности, я убежден, что или в христианстве, пожалуйста, или, если хотите, даже… Нет, я-то говорю как православный человек, не удивляйтесь, этому не удивляйтесь, я, естественно, и буду говорить. Был бы атеистом, я бы атеистические, наверное, какие-нибудь законы, правда, какие, не знаю, там, духовные законы, но все-таки я хочу сказать именно о некоторых духовных законах, которые, как мне кажется, они являются православными не потому, что они специфически православные, а только потому, что православие о них просто говорит и объявляет. Только и всего. Ну, слушайте, закон тяготения, что, Ньютона, что ли, да? Ну, ему просто яблоко хлопнуло по макушке. Он сказал: ах, закон тяготения, да? Ну, раз это его закон, это закон природы, а не Ньютона. Так же, как и все прочие законы, которые открываются в области наук, это же что, они их сделали? Это законы, уже присущие природе. Так, я хочу сказать,
и о духовных законах. То, что я сейчас скажу, это православие говорит, совсем не потому, что их придумало православие, а потому что они присущи человеческой природе. Только и всего. Но вот кое-что я могу назвать, и что является, по-моему, чрезвычайно важным. Например, один из очень интересных законов. Чем больше ты, человек, желаешь, а уж тем более делаешь, даже и говорить страшно, желаешь зла другому, тем больше приносишь ты себе страдания и пострадаешь. Тем больше сам пострадаешь. Закон. Закон. Я только его ненавижу. Ух, его бы не знаю, что сделать с ним. Так, что у меня происходит со мной? Врачи говорят, пожалуйста, не волнуйтесь, не раздражайтесь, а то у вас инфаркт будет. Вы слышите, что с вами случится? Закон есть, не желай другому зла. Ты себя наказываешь прежде всего. Тот человек может даже и не знать об этом, что ты его не любишь, что ты его ненавидишь. Он даже и не знает. Представь, он где-нибудь на берегу Красного моря там. Или купается, рыбок смотрит. А тут весь содрогается от ярости, от ненависти. Так, кто страдает? Уже. А кто из нас хочет страдать? Никто не хочет. Не хочешь? Не желай никому зла. О, не правда ли? Знаете, в Евангелии очень хорошо сказано, что как хочешь, чтобы с тобой поступали люди, так ты поступай с ними. Очень просто. И больше ничего. Так ты поступай с ними. Ну, правда же? Закон. Да. И еще какой. Насколько он важен. Или, например, мы часто говорим о силе воли, о необходимости сдержанности, необходимо держать в руках. А что это такое? Как это воспитывается? Как это делается? Оказывается, тоже есть закон. Сила духа человека, если хотите выразить математическим языком, прямо пропорциональна силе сдерживаемых страстей. Вот я разозлился, сейчас. Стоп. Сила сдерживаемых страстей, оказывается, делает тебя сильным духовно. Это совершенно связанные между собой вещи. Это не просто так. А то мы иногда начинаем, как это мне вот это не делать, как того не делать. Как же интересно, опять, какой есть закон, как бы научиться не делать, как бы научиться быть хорошим, правильным. Опять есть замечательный закон. Для психологии очень важное, потому что все часто спрашивают, как быть, как что делать, как я не могу, особенно я не могу. Закон звучит очень просто. Верный в малом над многим будет поставлен. Объясняю. Если я не могу удержаться от лишнего глотка, когда уже сыт, когда мой желудок кричит, ты что делаешь? Невозможно. А я ему кричу, молчи, это так вкусно, ты что? Замолчи, паршивец. А он кричит, караул. Если я не могу удержаться, когда уже все, сыт, наелся, но еще рука тянется, еще кусочек. Если я не могу удержаться уже от совсем малого, не голода, нет, совсем. Если я не могу удержаться от малого, что ж ты, голубчик, тогда хочешь, чтобы ты удержался от большего? Нет. Если ты не можешь удержаться от маленького замечания, чтобы не взорваться, маленькое, незначительное, то разве ты сможешь удержаться от большего?
верный в малом, сильный в малом, то есть тот, кто начнет бороться с собой в малом, тот сможет сделать и большое. Все слышали слово аскетика. А что это такое? Аскео – это значит тренируюсь. О, подтверждение, учтите. Это тренируюсь. Если хотите перейти на какой-нибудь религиозный язык, то подвязаюсь. Понимаете, в чем дело? Если бы, знаете, в компьютер заложить слово «аскет», заложите, кстати, сейчас попробуйте, чтобы перевели. Он вам переведет «спортсмен». Как? А так? Посмотрите, спортсмены сколько тренируются. Но обычно аскетами называют людей религиозной жизни, которые действительно мало едят, мало спят, и уж не говорю там пить что-то такое, вот, то есть аскет, говорят. Как достигают спортсмены каких-то успехов? С чего начинает тяжелоатлет? С чего начинает? 100 килограмм поднимать, что ли, да? Что, смеетесь? Гантельку берет. 5, сколько там, 2, 3, 5, сколько килограмм? Постепенно, потом говорят, уже 150 поднимает. Как же это ты такое? Он говорит, а вот так. Нужно начинать с малого. Тогда, может быть, достигнуто и великое. Кстати, это один из чрезвычайно важных законов человеческой жизни. От чего мы страдаем? От несдержанности. В чем? Во всем. И первое, и главное, в чем мы страдаем, от несдержанности какой, и на что следует обратить внимание, и на что опытнейшие люди обратили внимание. Скажу вам, хотя это очень неприятно. Для меня очень неприятно. Да, вы чувствуете, как я переживаю, да, уже, прежде чем сказать. Один из великих аскетов 6-го столетия по имени Иоанн Лествичник, который написал книгу, называется «Лествица», то есть «лестница», в которой он как по лестнице указывает путь духовной жизни, так, назвал свое 14-е слово, знаете как? Скажу уж так. «О любезном для всех и лукавом владыке чреве». Я как прочитал, ой, Боже мой, какой ужас. Действительно, мы говорим о высочайших материях, о высоких вещах, о философии, о науке, о политике, об искусстве. И сели за стол, и тут же господин владыка, животик наш, желудок, тут же приказывает, и я раб. С чего бы такое начать действительно, чтобы хоть немножко укрепить свой дух? Почему сказано «верный в малом»? Потому что о большом и говорить нам не приходится. Что вы? Я от лишнего куска не могу отказаться. А вы хотите, чтобы я, например, мало вообще ел? Уж если только мне врачи скажут, что если ты будешь вот есть то-то, то-то, помрешь. Ах, помру? О, все, тут я все испугался. Тут я могу не есть. Тут я могу худеть даже, все. Скажут, помрешь. А я, очень, простите, ехидно замечаю. Да хочешь ешь, хочешь не ешь, все равно помрешь. Он недоволен человек. Все равно никуда не денешься. Но я утешаю, говорю, не беспокойся, не беспокойся. До смерти, гарантирую тебе, доживешь. Тут он уже приходит, уже рот у него до ушей от восторга. Итак, видите, какой интересный закон. Тоже закон какой жизни? Касается, кажется, чего касается-то? Жизни тела, обычных вещей, элементарных. На самом деле он
какое имеет огромное духовное значение. Тот, кто не борется даже с маленькими, слышите, ничтожными вещами, не воздерживается или не понуждает, не заставляет себя, ничего тот никогда не сделает. И поэтому я могу сидеть, знаете ли, с таким животом и рассуждать о высоких материях, философии, да, философствовать, знаете ли, за чашкой кофе с коньяком и прочие вещи. И, знаете, так рассуждать, как, о, Боже мой, да. А на самом деле кажется, это величина, а он раб своего желудка, раб настоящий. Это к нам не относится. Это, конечно, нет. К нам это не относится. Нет, мы не рабы. Это там люди, все. Мы психологи, мы выше этого. Вот, так что это вы не подумайте, а то еще мало ли что. Так вот, вы знаете, один из таких же мудрецов, о которых я вот сейчас упоминаю, пишет следующее. Видите, я беру с собой шпаргалки иногда, да, и подглядываю то левым глазом, то правым, а то сразу обоими и даже читаю. Смотрите, что он написал. Один такой. «Не соблюдающий умеренности в пище не может обуздывать гнева, ленности, унынию». Кстати, многие страдают от уныния, тоски. Делается, дальше говорит, не только, видите, что порождает, не соблюдающий умеренности в пище, то есть не держащий себя. Не говорят, что не ешь. Пожалуйста, ешь. Но сколько? Умеренность, оказывается, подвергается каким вещам. Более того, пишет дальше, делается рабом тщеславия. Вы не замечали, когда хорошо поешь, все, то уже так себя еще чувствуешь. А когда голодный, то что-то не то. Рабом тщеславия, жилищем гордости и прочие вещи. Удивительная взаимосвязь. О, вот это психология, я даже и не ожидал. При чем тут психология? А тут умеренность в пище. Человек – это не душа, человек – это не тело, а душа и тело. И они между собой так связаны, что ой-ой-ой. И не зная их воздействия друг на друга, можно допустить грубейшие ошибки, страшнейшие ошибки в жизни, из которых никуда не денешься. Что является, если хотите, основой всего того, ненормального, неправильного, нехорошего, дурного, печального, не знаю, как назвать, скорбного, что является основой? Вот христианство, в частности, говорит страсти. Слово «страсть» – это, знаете, что означает слово «страсть»? Помните страсти по Матфею? Да. Или страсти Христова, например, так? Страсти происходит от слова «страдание». Мы иногда это переделываем: «О, страстная любовь!» И, как правило, мы знаем, когда читаем, всегда чем оканчивается, с чем сопряжена, знаем. Действительно страдание. Страсть – это страдание. И вот, в частности, христианство и говорит, что человек, зачем ты себя мучаешь? Зачем ты завидуешь, например? Зачем? Не завидуй. Один из мудрецов писал: самая неразумная, самая странная, самая бедственная страсть – это зависть, которая ничего не дает человеку, но обжорство хотя дает человеку что-то вкусно поест. А зависть что? А ничего. Ничего. Зеленеет и все. Некоторые страсти совершенно очевидно, насколько они вредны для человека. Если обратиться к медикам, то они вам скажут, что, по крайней мере, 75%, на самом деле больше, конечно, проистекают от чего? От неумеренности в пище.
Мы постоянно переедаем. Постоянно. Постоянно. Правда, на чем ахаем, там печенка, там селезень. То есть, неправильно. Печень и селезенка, да. Вот я вот все на медицинский язык и перешел. Вы же помните этот анекдот, да? Как студент-медик сдавал профессору, и все говорит, печенка, печенка. Печень, господин студент, а не печенка. А следующий вопрос. Селезенка. Студент молчит. И знаете, что делать? Отвечайте. Говорите. Селезень у человека. Ах, вон отсюда. Ну как, нельзя же сказать селезенка, правда? Так вот, говорят врачи, видите, что действительно подавляющее большинство болезней, касающихся, кстати, и нервов, и психики, потому что тело связано с душой, так? Это наша, конечно, вот эта неумеренность, мягко выражаясь, конечно, очень мягко, культурно выражаясь, в пище. Неумеренность. Ну, есть слова и нехорошие, конечно, я не буду их употреблять. Вот так. Видите, какие взаимосвязи существуют, оказывается, между телом и душой. Вы скажете, ну и что православие-то предлагает? Я не хочу приводить вам еще множество примеров. Что оно предлагает? Оно предлагает очень простые вещи. Оно говорит, поскольку любые страсти – это есть не что иное, как то, что приносит человеку страдания. Почему страдания? Потому что вредно. Кстати, знаете, что православие называется грехом? Все то, что вредно. Все то, что вредно, и больше ничего. Женись, выходить замуж. Ой, торжественно вас обвенчаем. А вот ходить по сторонам, говорит, грех. Блудить – грех. Ешь и пей. Сам Христос ел и пил. Ешь, но не объедайся. Пей, но не напивайся. Вы слышите? Сам Христос был на свадьбе. Кто читал Евангелие, те, наверное, помнят. Первое чудо, которое он совершил, был на свадьбе. Вы что думаете, когда на свадьбе все пели там и прочее, что Христос сидел в углу и говорил, греховодники. Да? Нет. Воду превратил в вино, когда и вина не хватило. Слышите, христианство, что говорит? Что называет грехом и страстью? Вовсе не те естественные потребности и нужды человеческие, а то что? То, чем мы раним себя. Грех – это рана, а не нарушение запрета. Бог там придумал, я этим двуногим сейчас законы такие издам. Они узнают, как мне жить тут. Ничего подобного. Бог только предупреждает и говорит, дорогие, что вы делаете? Вы что делаете? Вы зачем себя раните? Не делайте этого. Вы пострадаете. Кстати, слышите? Вы пострадаете от того, что неправильно поступаете, а не потому, что я вас накажу. Какие ж глупенькие. Не прыгайте с 5-го этажа. Не я вас накажу, что у вас ручки-ножки будут поломаны и шейка. И шея, да. Вы себя накажете. А то, знаете, это в народе, ах, Бог наказал. Ну, конечно, Бог наказал. Я пью, у меня цирроз печени. Ну и Бог. Надо же это, что придумал, а? Наказал меня за это. Надо запомнить, существуют законы духовной жизни человека. Их надо знать. Только исходя из них мы можем и давать действительно советы, адекватные, как мы говорим, то есть правильные, то есть отвечающие сути дела, а не просто так, что мне в голову придет, я и начну там сочинять. И одним из важнейших законов духовной жизни является что? Что является? Я вам скажу, может быть, это немножко трудно будет звучать, но это совершенно необходимо в нашей общественной, в нашей семейной, в нашей коллективной жизни. Это все-таки
относиться к каждому человеку, насколько это возможно, с благожелательством. Я уж не говорю любовью, да, с благожелательством. Никому не желать зла. Стараться делать добро каждому человеку, независимо от его веры, слышите, от его национальности, от его убеждений. Потому что основным законом бытия, я говорю с точки зрения православия, основным законом является кто? Бог. Как он определяется в христианстве? Слышали когда? Да. Бог есть любовь. Ведь Бог-то это не существо. Я обращаю ваше внимание. Это же не существо, а дух. И сказано любовь. Тот, кто хочет иметь счастье, тот должен любить людей. Под любовью, правда, объясню, мне приходится постоянно обращаться к греческому языку, но это не удивляйтесь этому, потому что у нас одно только слово русское – любовь, и все. У греков, извините, там множество оттенков. И вот в частности, когда мы говорим, надо с любовью относиться к другим людям, независимо от того, кто он и как, там это слово агапи, то есть не делай никому зла. Насколько возможно, желай, делай добро. Ни о какой влюбленности нет тут и речи. А агапи – это просто положительные отношения ко всем людям. Есть другое слово. То есть еще есть несколько слов, неважно. Есть же слово, например, эндиафитос, такое, трудное, да. Это что такое? Это сердечная любовь. Это особое расположение. Это уже редкое явление. Это бывает даже между людьми уже близкими. Благодаря эндиафитос вступают в брак, например, когда влюбляются, любят друг друга, становятся друзьями. Но это редкое явление. А агапи – это закон жизни для каждого человека. И если он не будет соблюдать этого закона благожелательства по отношению к любому человеку, он будет что делать? Ранить себя. Еще раз повторяю, кто страдает, когда злится? Кто злится? Кто страдает, когда ненавидит? Кто страдает, когда завидует? Кто? Я. Не он даже, а я. Есть закон бумеранга. Так я его назвал, закон бумеранга. А русская пословица очень хорошо это сделала. Как аукнется, так откликнется. Ты будешь приносить зло людям или желать, смотри, сам наткнешься на это. Основным законом, поэтому бытия, я бы сказал, всего бытия, это закон любви. Кстати, все из него исходит, все положительное. И любое зло только потому является злом, когда нарушается именно этот закон. Так, хорошо, я окончил, а теперь скажу вам так. Я не буду давать вам право. Вам будет давать право вот хозяин. Вот так. А уж кому он позволит, это ж не мое дело. Может, никому не позволит, это вообще будет замечательно, может быть. Вот так. Начнем. Я наготовил вопрос. Так вы, а я думал, слушатели. Вот. И ваши вопросы. У кого есть вопросы? Настя. Алексей Ильич, можно попросить вас рассказать пару слов о себе, чтобы услышать их именно от вас? Великолепно. Я ничего не так люблю. Я лучший в мире. И я думаю, что этим все покрыто. Следующий вопрос. Меня давно созрел вопрос, хотел задать. Сейчас в церкви и в службах называют людей рабами Божьими.
Вот хотел бы ваш комментарий, хотя по идее мы же дети Божьи, да? То есть насколько это верно и как? Дело в том, что этот сам термин, он идет еще с тех времен, когда был рабовладельческий строй, и когда писалось Евангелие, и когда отношения, именно такие социальные отношения, были просто нормальным явлением. Вот. Сейчас они употребляются уже, конечно, совершенно в другом смысле. Мы говорим, мне, например, подходит женщина, говорит, я раба Божия такая. Я говорю, вы раба Божия, а я раб греха, простите. Вы не по адресу обратились. Вот так, она с изумлением на меня смотрит. Это просто такое принятое выражение, да, которое, конечно, несет в себе смысл. Вот, например, что я раб страстей, это да и говорить нечего. Всем, наверное, понятно. Все мы, кажется, думаю, ну, каждый согласится. У каждого что-то больше выпирает, что-то меньше, но в совокупности со всех хватит. Вот. Раб Божий подтверждается о чем? О том, что я бы хотел, мое убеждение следовать тем нормам жизни, которые действительно соответствуют главному принципу человеческого бытия – любви к Богу. И в этом смысле я говорю, я раб, я хотел бы быть таковым. Только в этом смысле и больше ничего. Да. Ничего социального здесь нет. Очень понравилось ваше выступление. Вы простыми человеческими словами говорите примерно то же самое, что и делаем мы. И это изумительно. Есть проблема, что у моего родственника порядка 28 лет человек сидит на шее, и, говоря бытовым языком, он сидит на шее у родителей, не работает и оправдывает духовными поисками свое уныние и безделие. Я с ним неоднократно общался в очень позитивном, доброжелательном ключе, но каждый раз разговор заканчивался тем, что он ищет Бога, если Богу будет угодно, то вот тогда к нему придет счастье. А что типа искусственно вызывать, уходить от уныния там через тело, через улыбку, ну то есть вот через не быть, не служить чреву, а именно работать своим состоянием. Эту мысль я не смог никак своему родственнику, и это довольно тяжело, особенно его родителям. На самом деле, вот здесь в глубине души скрыто лукавство, скорее всего, лицемерие. Однажды произошел такой случай, в Евангелии описан, когда к Христу подошли там эти фарисеи, то есть, которые выполняли все скрупулезно, саддукеи, и говорят, вот твои ученики не постятся, а вот наши постятся. Что им ответил, интересно? Он не стал ничего говорить, оправдывать или что-нибудь. Говорит, а вы что делаете? А вы нарушаете заповедь Божию. Они, какую? Сказано, кто не чтит отца свою и мать свою, так, тот подлежит наказанию страшному. Так, а вы что делаете? И это пригодится вам. А вы что делаете? Вы говорите слово «корван», то есть дар Богу. И, то есть вы что-то дадите, кажется, Богу, неважно, что вещественное и прочее, и уже о своих родителях не беспокойтесь. И он говорит, этим вы нарушаете заповедь Божию. Лицемеры, порождение Ехиднины. Вот так. Видите, дар Богу. А дар может быть различный. Может, вещественный, там они на храм чего-то такое дарят. Или своей душой я такой верующий, я исполняю все законы. На самом деле, здесь именно ситуация подобная той, о которой вы спрашиваете. Да, здесь вот так. Нет, голубчик, любовь чем характеризуется? Любовь чем характеризуется? Активностью. Активностью. Нет любви там, где нет реального ее проявления. Любовь не может не проявлять себя, не может.
Люди идут на все, идут на гибель ради любви, на страдания, на лишения. Вот это любовь. Поэтому Христос и приводит интересные слова. Приближаются ко мне вот эти люди, и, он говорит, устами, то есть языком чтут меня, но напрасно они чтут меня, говоря этими словами и ничего не делая. Вот так. Хорошо. А поясните, пожалуйста, понятие первородного греха. Существует много интерпретаций этого. Спасибо. Да. Вы знаете, если православие чем характеризуется, маленькое вступление, чем характеризуется, что все основные положения веры, оно определяет, исходя из учения святых отцов. Ну, Евангелие, конечно, и учение святых отцов. Евангелие, почему я говорю, что и учение святых отцов? Потому что многие евангельские положения, они не раскрыты, даны в зерне. А зернышко попробуй, тут ты не узнаешь, почем груша это или яблоня, или что-то. Нужно раскрытие. Так вот, святоотеческое учение таково. Например, Максим Исповедник, который выразил совокупность предшествующих веков, это 7 век, Максим Исповедник, говорит, что первородное повреждение заключается в том, что согрешившие первые люди стали смертными. До этого смерть не касалась их. Стали страстными. До этого они были неуязвимы. Стали тленными. До этого они были всегда прекрасны и неизменны. Вот что определяют он и другие отцы. И все. И все. Увы, западное богословие после того, как Рим отпал от Восточной Церкви, совсем другое начали говорить. Именно, что первородным грехом это является грех родителей, прародителей наших, Адама и Ева, который лежит на всех нас. Мы говорим, как? А мы тут при чем? Пророки пишут, не несет ответственности сын за отца. Это что такое? Как? Мой прадед украл цыпленка, а меня теперь судить будут? Вы что? Рим. Недаром до сих пор на юридических факультетах проходит римское право. Рим, он весь такой. И тут придумали, что, оказывается, первородным грехом это является вина наша, слышите, Адама и всех нас за то, что Адам согрешил. И Христос пришел, чтобы снять эту вину. Слышите, что? А святые отцы говорят, первородный грех – это смертность, тленность, страстность, которая поразила человеческую природу. И Христос пришел и пострадал. Не снять вину, в которой мы не виноваты, о чем пишут, прямо отцы специально пишут. Не снять вину, а что делать? Исцелить. Исцелить, а не оправдать. Исцелить, а не снять вину. Вот в этом разница. Видите, какая существенность. Но скажу вам, уже с печалью. Дело в том, что в 1453 году Константинополь пал. Это 15 век. И греки, желающие получить богословское образование, куда стали ездить? В Италию. Католикам. И это наложило очень серьезную печать. Какую я сейчас не буду, это отдельные лекции надо. Но скажу вам дальше. Наше первое учебное заведение, первое было Киево-Могилянская академия, так, это в начале 17 века, она находилась под полным влиянием католического богословия. У нас, когда возникла наша Московская духовная академия, это 1685 год. Вот сейчас дайте вам кому-нибудь сказать, преподать богословие, что вы броситесь начнете? Где? Где? Что написано? Дайте учебник.
Вот что произошло. И к нам многое вошло тоже оттуда. Брали из этих учебников. И поэтому до сих пор в нашей богословской литературе можно встретить некоторые вещи просто странные и непонятные. Например, в крещении прощается первородный грех. Я говорю, ура, значит, меня крестили, теперь я не умру. Чушь-то какая, простите меня за это слово. Я как был смертным, тленным и страстным, так и остаюсь. В крещении мне дается всего только семя, духовное семя новой той природы, которую исцелил Христос своими страданиями. Вот, семечко только получаю, и больше ничего в крещении. А уже от меня зависит, этому семечке дам я возможность во мне вырасти и стать святым человеком, или я его так и закопаю в землю. Видите, какие, например, и много других вещей, я не могу сейчас приводить примеров. Вот. Так что, видите, в отношении первородного греха. Я вам привожу прямо вот Максим Исповедник и целый ряд других. Можете посмотреть Есть такой сайт Осипова. Я его, правда, никогда Осипова не слушаю, не смотрю, не читаю. Но у него там есть. Это все есть, и там можете прочитать. Там и отцов он прям приводит, так что можете там читать, посмотреть подробнее. Вот так. Спасибо большое за такую лекцию. Большое, Хотелось бы пожалуйста. Узнать ваше мнение относительно сопереживания. Что такое сопереживание и как правильно сопереживать? Ну, насчет того, что такое сопереживание, говорить особенно много не требуется. Посмотрите, как мамы переживают своими детьми. Получил ребеночек двойку, и как она, или ушиб коленочку, или еще что-нибудь. И кто еще может переживать? Отец меньше, мать больше. Она прямо именно переживает. Так что такое переживание, это вполне понятно. Это сопереживание, это проявление любви. Еще Лейбниц говорил, любовь – это что такое? Это то, когда мы беду другого человека воспринимаем как собственную, и когда радость другого человека переживаем как собственную. Это далеко не просто. Я помню, у нас в Академии нравственное богословие преподавал такой протоиерей. Уже у него все награды были, какие только можно уже было. Да. Так, вот такой человек очень пожилой, и он однажды пришел и нам задал вопрос, студентам. Итак, господа студенты, как вы думаете, что легче, сочувствовать или сорадоваться? Мы растерялись. Я помню, как мы растерялись. Что же легче? И он нам вы ничего не понимаете. Сочувствовать неизмеримо легче, а сорадоваться, тут начинается и зависть, и неизвестно еще что. Знаете это? Мы, слава Богу, меня не спросил, что легче. Вот так вот. Вот, оказывается, что такое сопереживание. И скажу еще одно. Очень и очень мы можем помогать друг другу, чем сопереживанием. Только настоящим, не лукавым языком, на что мы очень способны, а настоящим сопереживанием. Почему? Потому что это есть любовь, а любовь выше всего на свете. Нет силы, которая была бы больше, чем любовь. Вот так. Мужчины сопереживают меньше. А сопереживание – это проявление любви. Любовь – высшее проявление духовности. Женщины ближе к духовности, чем мужчины. Вы задаете вопрос о духовности. Я вам отвечаю следующее. Говорят, я читаю вдруг Макария Великого.
Знаете, кто такой Макарий Великий? Нет, вы не знаете. Это святой человек IV столетия, которого называли современники земным богом. Слышите? За его необычайную любовь к людям. Вот негодяй-преступник, и он вместо того, чтобы сказать, его надо растерзать на куски, он вдруг к нему проявлял любовь. Его так и называли земным богом. Так вот, этот Макарий Великий вдруг говорит следующее. Есть люди, которые достигают полной чистоты, но не имея определенного уровня или даже не зная, что такое борьба со страстями, они не имеют должного уровня рассуждения. И такие люди, хотя они совсем чистые, хотя их называют святыми, и они действительно подчас творят чудеса и пророчествуют, и святыми нельзя назвать. Почему? Они не имеют дара рассуждения. А без рассуждения этот святой человек не может быть руководителем. Так что святость имеет, как видите, какие уровни. Может быть чистым и святым, но не имея опыта борьбы со страстями, опыта правильного рассуждения, он еще остается, так сказать, на нижнем уровне святости. Он чистый, да, он спасется, да, но к нему за советом не ходите. Не ходите. Он вас облобызает, он вас любит, все. Но совет даст такой, что вы взвоите. И приводит пример. У одного молодого монаха, что-то, какая-то страсть его боролась, и он пошел к очень известному подвижнику, который творил чудеса. И тот ему сказал: ты знаешь, что сделай? Он: что, отче? Вот тебе приходит эта мысль нехорошая, дурная, впусти ее в себя, а потом силой ее выталкивай, побеждая ее. Он, бедный, начал и завопил вообще. Говорит: мне конец. И пошел к другому, который, правда, чудес не творил, но был очень известен своей опытностью. Тот, знаете, что ему сказал? Ты пошел к человеку не нашего уровня. Он слишком высок. А я тебе скажу, ни в коем случае не допускай этой мысли злой в свое сердце, а тут же, как только она приходит, тут же гони ее, сразу, убивай моментально. Он послушался, и все наладилось. Так что есть святой, а есть святой, но не искусен. Разные категории. Вот так. Есть один вопрос, который меня, правда, очень волнует, беспокоит, и я боюсь, что я что-то путаю, а вопрос, правда, важный. Мой сайт «Психологос», куда приходит огромное количество людей, 40 тысяч уникальных посетителей ежедневно, пишут комментарии. И я не сразу почувствовал, понял, но у людей, может быть, неправильных, может быть, которые что-то неверно понимают, но я поймал удивительную вещь. А именно, как только я пишу где-то о том, что люди должны быть разумны, думать, обращаться вроде бы к высшей части своего внутреннего мира, к разумности, мне раз за разом пишут, или я неверно понимаю, говорит, разумный человек, умный человек, живущий головой, никогда не будет тем, кто думает о других. Разумный человек всегда будет думать о себе. Какой умный человек будет думать о других, а не о себе? Вот так прямой речью. То есть как-то то ли они правы, то ли это странные вещи происходят в русской культуре, но я могу просто текстом показать, вот так сплошняком идет. Только сердце,
Только чувство дает, как любовь, стремление отозваться к другому человеку, и только тот, кто живет не головой, не разумом, а сердцем и чувствами, будет тот, кто умеет любить, тот, кто будет не эгоистом. Все разумные люди эгоисты. Не будьте. И у меня сложные чувства. Я всегда уважал разумность. Я буду уважать разумность, но я верю в то, что разумные люди любят не только себя. Они уважают других. Для них другие люди не хуже, чем я. Они их ценят. У них хватает головы оценить уникальность и достоинство других людей. И в моем понимании, может быть неверным, разум нельзя ставить ниже. Он должен быть, на мой взгляд, наверху нашего внутреннего мира. А ваше мнение, вот этот вопрос, правда, для меня очень важен. Спасибо. Ну, вы ответили, по-моему, то же, что скажу и я. Одно маленькое замечание. Откуда проистекает вот это, вот те вещи, которые можно назвать эгоцентричным явлением. И откуда проистекает другой взгляд, что нет, мы должны как раз любить не только себя, а должны любить и других, как себя, как написано в Евангелии. Откуда проистекает? Ну, надо же понять, что по существу есть два несводимых друг к другу мировоззрения. Если я живу один раз, и если с моим телом погибает и моя душа, то есть и я погибаю, и если все живут один раз, так слушайте, какая тогда разница? Люблю я других, не люблю. Бери от жизни все, что ты можешь. Делай себе второй, третий желудок. Я смеюсь. Если нет Бога, если нет бессмертия, если личность, оказывается, погибает вместе с телом, все обесмысливается. И тогда эгоцентризм очень легко становится основной идеей жизни. Ведь недаром все-таки Достоевский же писал о том, что только с верой в свое бессмертие человек постигает всю истинную свою цель на земле. Так вот, другое мировоззрение говорит, личность неуничтожима. С разрушением тела происходит просто переход нашей души в иной мир бытия. И в этом ином мире бытия абсолютная правда, абсолютная любовь, абсолютная святость, абсолютная чистота, абсолютный свет. И там все откроется. Все твои мысли, чувства, желания, все открывается. И тогда уже человек совершенно иначе относится к своей деятельности. Так вот, если нет Бога, то значит нет никакого общего принципа и закона бытия. Лишь бы было в конечном счете мне хорошо. В конце концов, и все. Все умрут же. Ну какая разница? И я умру, и все умрут. Христианцы говорят, нет. Личность неуничтожима. И закон любви должен быть той абсолютной нормой жизни, исполняя только которой я могу действительно получить благую, то есть прекрасную жизнь и после кончины своего тела. Более того, христианство утверждает, будет всеобщее воскресение. То есть само тело воскресит, но не в этом виде, в котором мы сейчас, который стареет, который болеет, который страдает. Нет. А это будет прекрасное тело.
совершенное тело, то, которое было создано Богом. Вот так говорит христианство. То есть вот два мировоззрения. Почему для человека чрезвычайно важно определиться своим мировоззрением, принять тот принцип жизни, который должен быть руководящим у него. Без этого жизнь обессмысливается. Но я вполне согласен с вами, что там, где нет руководства разума, там не может быть и подлинного добра. Не может быть. Вот. Но я помню, на одной конференции, это в Америке было, там очень сильно развит феминизм, и вот я помню, очень дискуссия шла, и пришлось выступить с следующим словом. Вы извините, что я уже делюсь этим, но я почувствовал, надо выступить. И я сказал так: мы же должны все понять, что у человека есть не только голова, но и сердце, не только ум, но и сердце чувствующее. Ум без сердца – это железка. Сердце без ума – это хаос. Поэтому да здравствует ум и сердце. И одно без другого жить не может. Но ум должен быть руководящим началом в жизни. Вот так. Вот так, да. Алексей Ильич, а есть небольшой вопрос. То, что вы рассказывали до этого, очень солидарно с тем, чем занимаемся мы и подход. При этом, например, мой подход, что стоит быть альтруистом, потому что я хочу, чтобы все люди действовали так, и тогда этот мир будет прекрасен. Он будет прекрасен для моих детей и так далее. Из системного соображения. Только ради чего быть альтруистом? Это очень важно. И вот здесь ради как раз чего? У меня вопрос. Как люди приходят к вере? То есть у меня нету фактов ни в ту сторону, ни в другую. Может быть да, а может быть нет. Как люди приходят к вере? По-разному. По-разному приходят люди к вере. Есть люди, которые могут думать и понимают то, что написал, например, Пушкин. Дар напрасный, дар случайный, жизнь, зачем ты мне дана? Помните, он написал? Обращаясь, видимо, у него настолько это все, настолько его мысль, это его поразило, это суета, это дворцовая жизнь, это великий свет, эти балы. И он говорит, какой смысл? И люди умирают, стреляют, и вообще все умирают. Какой смысл? Бессмыслица. Или напротив. И ему ответил митрополит Московский Филарет: не напрасно, не случайно жизнь от Бога нам дана. У меня однажды был случай. Меня попросили встретиться с профессором, доктором философии, женщиной, правда. Поговорить. Она прямо заявила, что она атеистка, поэтому попросили. Я спросил, в чем смысл вашей жизни? Она говорит, в моей дочери. Я говорю ей, вы знаете, что вы сказали? Какой ужас? Она, какой ужас? Я говорю, вы точно зная, что ваша дочь обречена на смерть, и еще неизвестно на какую, и вы смысл жизни видите в том, чтобы дать ей жить, да? Как вы назовете человека, который говорит, я очень люблю, и посылает его прямо куда? В бездну страданий. Я говорю, вы что говорите? Смысл жизни. Она вот так, а у вас что? Я говорю, у нас что? А у нас дети. Это новые члены Царства Божия, вечной жизни, вечной радости, вечной славы. Вот кто. А если нет Бога, вы что? Вы знаете, что будет с вашим ребенком? Вы что, знаете? Не знаете. И как умрет? Но умрет непременно.
И вы теперь радуетесь, да, что дали жизнь для того, чтобы, да? Вот так я с ней поговорил. Я думаю, что она все-таки запомнит. Без Бога бессмыслица. Так что детей любить надо, конечно. Но почему? Что на этот миг жизни, что наша жизнь представляет? Искорку, которая вылетает вот из костра и гаснет. У кого подольше, у кого поменьше. И все. Что вы? Если нет вечной жизни, как писал Достоевский, если нет действительно Царства Божия, к которому призывает, вот в частности, Христос, если нет, тогда какой смысл это все? Потому что мы не знаем, вот сейчас живы, сейчас, ах, и все. И все. Ничего не знаем. Чем живем? Надеждой. А вдруг? Мечтанием. То вот почему и говорю, что так важно человеку в земной жизни определиться совершенно твердо и решительно, да, во что я верю. Верю ли я в Бога, в вечную жизнь личности и действительно в святость человеческой природы, или случайность, дар напрасный, дар случайный. Жизнь зачем ты мне дана? Или какой враждебной силой ты на смерть обречена? О, Пушкин сказал, действительно, да, на смерть. И радоваться этому? Ой, как, да? Я думаю, что она запомнит. И запомнила. Добрый день. Алексей Ильич, вы очень интересно рассказали о духовных законах. Могли бы вы то же самое рассказать, как по-вашему, какие существуют законы построения здоровых гармоничных отношений в семье? Это первый вопрос. Что у меня? С точки зрения христианства, с точки зрения... У меня нет никаких гармоничных, ни с кем отношений. Что вы? Я только для себя живу. Так, дальше. И второй вопрос касаемо детей. Секрет воспитания детей. Кто-то придерживается гендерного воспитания, разделения по полу, да? А кто-то считает, что важно и в одном, и во втором случае воспитывать личность. Не употребляйте мне это слово гендерное. Я не могу, меня тошнить начинает от него. Это ужас, это извращение. Я прошу обратить внимание, извините за мои эмоции. Когда мы говорим «Бог», говорим часто «дьявол». Какова функция дьявола? Давайте представим себе. Если Бог, это Бог чего? Гармонии, красоты, порядка, любви. Все, дьявол значит что? Противоестественности всякой. Всякой противоестественности. Все, что противно Богу. Гендерность – это вообще это безумие уже. Да, ребенок, он не имеет еще пола. Да, культура определяет его. До чего? До извращения докатились совершенно. Ведь не случайно, вы что думаете, это случайно эти факты сохранились в библейских сказаниях о том, о потопе, о Содоме и Гоморре и так далее. И вот сейчас это прямо, вы знаете, открытый сатанизм. Да, мы боремся, Бог порядок, беспорядок, красота, безобразие. А, кстати, обратили внимание, ну вот кто бывает за границей, сейчас-то уже, наверное, многие бывают, я-то могу это замечать уже давно, как постепенно изменялась там культура, как понятие красоты там изменилось. Все, чем безобразнее, тем лучше. Я помню, в Нью-Йорке хожу по музею, со мной американка одна, и вот громадное полотно, вот так, наверное, на всю стену, одной краской закрашено. Я говорю, слушайте, спросите, сколько стоит. Она приходит, говорит, $25 000, я бы с удовольствием каждый день бы писал такие картины. Другие, вот набрызгано это все. Я говорю, хотите, я вам скажу секрет, как эта картина написана? Как? Берут осла, ведро с краской, привязывает он хвост опускает, он мажет хвостом, и, пожалуйста, вам пейзаж. Дошли до уродства совершенно. Ну что вы, посмотрите, это абстракционизм. И эти уродливые всякие вещи, полное попрание, вы знаете, красоты, даже чувство красоты. Красоту женскую во что превратили? Начинают объемы измерять и прочие вещи.
Вместо того, чтобы посмотреть и сказал: о, это красавица, а это не надо. Нет, начинают параметры. Да при чем тут красота, простите? Что за чушь? Идет борьба, я хочу сказать, идет борьба против всего того, что, можно сказать, назвать Божьим миром, Божьим красотой. Ибо, кстати, скажу вам, в христианском богословии Бог называется первичной красотой. Вот, оказывается. А слово гендерный не произносите, пожалуйста, не могу. Все, мы не будем это произносить. Алексей Ильич, а вот от лица женщин задам Женщина, вопрос. все прекрасно, все согласен. Да. Вот такая задачка. Сейчас, что меня очень радует, все большее количество разумных женщин хотят, чтобы мужчины были теми, кто может быть главой семьи, заботиться, отвечать за что-то, и чтобы они были замужем. Вот это греет мое сердце. Но, говорит, что делать, если сейчас, к сожалению, большое количество мужчин, ну, как-то мало соответствует представлениями о том, кем должен быть мужчина. И женщины, к сожалению, оказываются нередко ответственней, серьезнее, лучше зарабатывают, а мужчины похожи на детей малых. И меня спрашивают, а в такой семье кто должен быть главой семьи? И у меня сердце разрывается. По идее, мужчина, а на него посмотришь, не похож он пока на мужчину. И как быть? Вот какие у вас здесь размышления? Коллеги, серьезный вопрос? Да, очень. Отвечаю. Последний анекдот. Все виноваты женщины. Нарожали дураков. А делать-то что? А что ж делать? Все женщины виноваты. Шершеля фам. Нарожали дураков, и все. И что теперь? Что хочешь, то и делай. Да, идет вырождение человечества, вы знаете. Вырождение идет. Причем это очень здорово заметно. Это заметно, в какую бы страну вы ни поехали. Все больше и больше, вот я вижу, все больше людей с психической неполноценностью, даже физической. Само здоровье уже становится, даже физическое здоровье подкашивается. Мы же уничтожаем среду, уничтожаем природу, и удивляться этому не приходится. И все слабеет. Слабеет тело, слабеет душа, слабеют связи. Но главное, что особенно печалит, это сейчас проповедь разнузданности. Проповедь даже в психологии, смотрю, читаю. Детей, не приучайте детей к тому, чтобы к порядочности, к совестливости, к трудолюбию. Нет, какое это не про нас. Нет, это не про нас. Нет, не про. Я не про вас. Я говорю, я за границей много раз бывал. Вот. Представляете, напротив, о чем только говорит. Да. Профессии не нужно. Бережливость. Вы что? Какая бережливость, да. Приобретать знания? Зачем? Пусть в компьютере приобретает знания. Не нужна школа, не нужны родители. Я это читаю. Вы подумайте, что только. Не в школе у родителей, а в интернете знания приобретает ребенок. Как относиться? Читаю с ужасом. Смотрите, как относиться. Что-то можно делать и хорошо, среднее, а остальное тяп-ляп. Даже выражение такое, я прочитал, я ахнул. Это ребенку сказать тяп-ляп. Дело, это что такое? Это до чего докатиться? Я не называю вам имя, это психолога этого, который пишет и пропагандирует такие вещи. Тяп-ляп. Человека приобретает профессию? Нет, это что? Это все старые, отжившие, это все бабушки, дедушки. То есть самые устои нравственной жизни, такие как совесть, как порядочность, честность, как отношение благожелательное ко всем. Нет, это все не нужно. Это не нужно все. Вот.
Если мы требуем от ребенка все делать качественно, у него не будет шанса стать чем-то лучшим. Цитирую вам. Вы слышите, что творится? Какая проповедь идет? 1 к 1 как раз, что вы можете прочитать в Америке и в Европе. Нас надо разнуздать. Почему? Тогда нас будет очень легко взнуздать. Поэтому воспитываю детей как тяп-ляп. О, и ура, и вы наши. И попались голубчики. Во какая проповедь. Я не называю имя, мне не хочется уже называть даже. Когда очень известный, современный, наш, да, психолог, такие вещи. Это все позавчерашний мир. Это все бабушки, дедушки. У нас мир другой. Это что такое? Вот это к чему мы тогда придем, если мы таким образом будем воспитывать своих детей. Да. Человек сам научится в интернете. Вы подумайте только. Не в школе, не у родителей. Это что такое? Он не ходит в школу, а почему? А по очень простой причине. Оказывается, этот мальчик, да, он мальчик, сочиняет музыку для компьютерных игр и зарабатывает в месяц 3000 евро. Зачем ему ходить в школу? Что это за постановка? Это проповедь воспитания детям. Это куда же мы придем? Принцип какого воспитания? Тяп-ляп. О, ура! Больше ничего не надо. Вот беда, что хотят нам навязывать. И это откуда идет? Оттуда, с Запада, потому что я это знаю. С Запада идет. Не знаю, как эти люди, потому что я смотрю и ссылки, имена одних американских только этих психологов. Алексей одних Ильич, Запада. вы Это можете быть беда. уверены, что в России есть университет, Конечно, где студенты да. Это, эти ценности, близкие вам, порядочности, да. заботы о близких, Конечно. воспитание детей, ответственности, все эти вещи, о которых вы говорили, здесь понимаются, разделяются от души, от сердца, делаются достойные семьи, воспитываются, какие следуют дети. Правильно, так и надо. Коллеги, можно поаплодировать за то, что... Иначе бы я не приехал. Я часто думаю, какой из психологических подходов, да, при том, что здесь мы не затрагиваем вопросы религиозности или нерелигиозности, это скорее светское учреждение. Но если сопоставлять рядом то, что дает Синтон подход с ценностями православия, я не знаю другого такого подхода, который ближе всего к традиционным русским взглядам и ценностям православия. Вот это удивительно. И мне это, честно говоря, очень приятно. Спасибо. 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 Спасибо большое.